Я любил одну женщину. 6 утра, фотография твоя. Она была... Горят воспоминания о тебе. Ты его видишь? Ты меня слышишь, Лиззи? В 6 утра. Мою жизнь. Я вижу, глядя на тебя. Я вижу дорогу домой. Моим сердцем. Из Реддингтона зависит от... Нас. Мы нарушим закон. Едем Б. Мы его семья. Горят воспоминания о тебе. Именно в 6 утра. Разбитая душа. И все твои Я знаю, что ты там. Виновата я, не он. Нет, я. Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам. И что ты заслуживаешь лучше. Если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделал последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до меня. Я не знаю, как бывает. И я тоже. Шел он. Он их? На них просто... Как все прошло? В 6 утра. Разбитая душа. И все твои обещания. Ты бы меня не предавал. Если И ты знаешь, что я не Илья Козлов. Мне уже все равно, кто вы. Правда? Вы скрываете информацию, не отвечаете на мои вопросы. мне важен ты настоящий, остальное не важно. Поверь мне. Вряд ли я смогу тебе верить.